Друзья, доброе время суток. Заказ у нас следующий. Стиральная машинка Bosch, новая. Работает. Сколько она у вас уже? Ну, только один раз запустили. Один раз запустили. И классическая проблема. При отжиме гремит. Она новая. Давайте я сделаю 5 секунд, и вы мне скажете, что здесь такое. Раз, два, не вы. 3, 4, 5. Правильно. Кто угадал? Смотрим. Транспортировочные болты выкрутили? Да, выкрутили. А втулки зачем вынимать? Так. А втулки нам, оказывается, вынимать не нужно. Я совсем за них не был. Вот. Ну, не волнуйтесь, вы относитесь к классике жанра. Так, теперь там, кстати, есть, между прочим, защелочки. Давайте их сюда, я вам сразу их поставлю. Защелочки аж не Это мы одеваем. А ну посмотри, там, по-моему. Сюда? Да. Да. Может быть, а может быть. Ну, короче, если что-то, да, оденете сами. Угу. Вот туда вот Я понял. защелки ставятся. Поэтому она у вас при стирке работает, а при отжиме она у вас гремит. Все, друзья, вот такое прикольное маленькое видео, очередное. Человек, к которому я пришел, не первый и далеко не последний. Все, всем хорошего дня.